полностью согласен с тем, что говорили Алексей Владимирович и Елена Михайловна, мы немного разовью их тезисы. Первое, по поводу результатов выборов и то, что говорил Алексей Владимирович, все-таки главным результатом выборов является не только победа 13 мажоритарщиков, которые, ну, 12, которых мы ассоциируем с бывшими регионалами, а это то, что и в рамках города, и в рамках области так называемая сумма демократических партий, она превысила оппозиционную сумму. По городу соотношение 48,3 на 46,2, это если складывать все партии, которые называются демократическими, а оппозиционная сумма это оппозиционный блок, КПУ, и вот в отличие от Ксения Владимировича, я еще прибавлял сильную Украину Тегитко. Все равно и по городу плюс 2%, и по области плюс 2%. Интересный результат, что то, чего я не ожидал, допустим, что по области самый низкий показатель оппозиционного блока в 180 округе 22%. И это даже ниже, чем результат оппозиционного блока в городе в традиционно самых таких промайданных районах, как Женский и Киевский. Там на уровне 30%, процентов, 180 почему-то 22%. Хотя это не помешало избирателям 180 округа дать больше 50% за Белового, который Хоть и не представлял оппозиционный блок формально, но, возможно, у многих ассоциировался как раз с предыдущей властью в партии регионов. Вопрос об избирательной системе, который здесь поднимался, он действительно является крайне актуальным, потому что сама система смешанная, ее мажоритарная часть, в которой ключевой принцип «победитель получает все, за второе место никто медаль не даст», она уже вносит некое искажение представительности, искажение пропорциональности. Но, с другой стороны, кто мешал поменять избирательную систему тем же демократическим силам, которые имели возможность, имели время, полгода у них было на эти переговоры, они не смогли договориться. И более того, есть подозрение, что если и будет изменена система, то это будет возврат просто к пропорциональной 2006-2007 года. Все разговоры, которые были об открытых списках, они ну, вообще свелись к какому-то фарсу, потому что под открытыми списками стали понимать не то, что понимают в политологии под открытыми списками, когда очередность в списке формирует не там, партийный босс, не съезд партии, а избиратель своим голосованием. А под открытыми списками снова популистки стали понимать опубликование их и какое-то иллюзорное влияние общественности на эту очередность. Мне кажется, что очень удачной альтернативой Мажоритарной, в смешанной системе с мажоритарной частью, была бы пропорциональная система с региональными списками и с там, N многомандатными округами, там 25 или 24, сколько их сейчас будет. Потому что, с одной стороны, сохранилось бы представительство регионов пропорционально, с другой стороны, если у нас в области оппозиционный блок поддерживают, грубо говоря, там, 30% избирателей, то значит и 30% делегатов от Харьковской области должны представлять эту силу, а не там, 90%, как оно получается по факту. Вопрос по поводу неумения или нежелания договариваться демократических кандидатов. Не хочу повторяться, все уже было сказано. Единственное, что я бы этот вопрос еще экстраполировал на оптику местных выборов. Потому что если сейчас принять эти цифры за основу, я согласен с Юлией Михайловной, что наверняка при нашей сумасшедшей динамике все показатели поменяются, особенно у тех партий, у которых нет своего ядерного электората, которые выстрелили буквально в последние две недели кампании, как сама помощь. Тем не менее, если принять за основу эти цифры, то сейчас э, в Горсовет, если бы сейчас проходили выборы в Горсовет с такими результатами, то по партийной части получилось бы соотношение 25-25. Да, опять-таки я беру демократическую и условно-оппозиционную сумму. То есть все будет решаться на мажоритарке. А если оно будет решаться так же, как вот решалось на парламентских выборах, то будет подконтрольное Геннадию Кернесу большинство. Хотя вот по поводу Геннадия Кернеса и админресурса тоже интересный момент, потому что э, мне кажется, вот его уже нельзя так однозначно ассоциировать с оппозиционным блоком. И, возможно, как раз пути Кернеса и Добкина, они немного разошлись. Потому что вот в последние дни кампании, возможно, вы обратили внимание, на киосках Кулинич и на других там подконтрольных косвенных Кернесу объектов велась агитация за кандидатов, на которых делал ставку городской главы, и за блок Порошенко. Аналогично, как э, там, за несколько дней до президентских выборов была информация, что Геннадий Кернес тоже призывал всех голосовать не за Добкина, а за Порошенко. И э, я не уверен, что те кандидаты, на которых Кернес будет делать ставку на местных выборах в мажоритарных округах, если сохранится такая система, но я думаю, что на местных, наверное, составляющая мажоритарная должна остаться. Я не уверен, что они будут идти от оппозиционного блока. Я не уверен, что они будут идти от блока Порошенко, потому что Кернес наверняка увидел эту динамику, падение в два с половиной раза за полгода. И я не исключаю, что одна из технических партий, как минимум три есть у Керноса, одна из Зеленая планета, допустим, она завтра проводит технический съезд, переименовывается в партию блок Геннадия Керноса и учитывая, что его личный рейтинг в Харькове выше и оппозиционного блока, и блока Порошенко, возможно, эти кандидаты будут идти от его силы. Возможно, ему пример садового покажется очень удачным. Он попробует создать тоже такой всеукраинский проект. По поводу вот динамики. Так получилось, что за время кампании я проводил в разных округах 15 социологических исследований. Практически каждую неделю вот видел, как меняется ситуация. Менялась она кардинально. И вот один момент, на который еще не обращали внимания, мне кажется, очень сильно подкосил демократические силы в Харькове-Ленин. Разрешение памятника Ленина, и буквально на следующие выходные, я смотрю, что по трем округам разные люди проводят, разные турьеры, везде падение демократической суммы примерно на 10%, при этом в окраинах Харьковских округах, э, 171, по-моему, такие рабочие промышленные районы, там увеличилась белосиняя сумма, а в, в, в Киевском, Дзержинском это просто перешло в затрудняющиеся, в не приду на выборы. Ну, то есть, э, все-таки получилось так, что как раз... Умеренные демократические силы, тот же блок Порошенко, они понесли самый большой электоральный удар от э, того, что произошло, от радикализма, которому никто не препятствовал и фактически потакали. А, ну, пожалуй, все. Я претензию слово коллегам дальше.